которые добывают всякие железки и обрабатывают потом всякие разные э, штуки металлурги они добывают руду они одевают специальную одежду они вин руду на поверхность. металлурги в космос летают металлурги кино снимаютя кушают тортики. Металлурги – это те, кто добывает руду, и... а потом из этой руды плавят железо, и... а потом из железа делают разные, разные поделки. Это те, которые работают в карьере. Это те, кто издают железо. Они делают всякое из металла, они добывают руду и, и потом ими, я так думаю, зак, закапывают иногда ямы. Ну, они живут хорошо, добро, красиво, замечательно. Металлурги – это люди, которые ищут металл. И они ищут его, чтобы у нас был, было все металлическое. Они добывают уголь, руду и Соль. Компания Мединвест это организованное сообщество, там где все работают вместе, и всегда у них все выходит очень хорошо. Она дружная, и у них все получается. Если они куда-то едут, они всегда вместе. То все танцуют, радостные, все ходят. Что здесь хорошо работает. Хорошо платят, пенсию дают хорошую. Заботятся о своих учениках. В компании Метинвест работает безопасно, и там учат людей, талантов инвест отличается от всех других предприятий, потому что там трудятся, добывают руду, разные драгоценные камни. Что там очень тяжело работать. Там надо э, э, за всеми э, следить. И надо за все заботиться. Моя мама работает экономистом. Занята бумагами, она подписывает. Иногда решает, что делать. Что делать людям. Мама, папе складывает термоски. Он цифры считает. Целый день трудится за компьютером. Он управляет экскаватором. Он, он ездит везде, груз принимает. И, и, и он приходит домой уставший. У меня работает моя мама. Она работает главным геологом. Она на работе отдыхает. Mm -hmm. мой папа работает на крывбасе взрыв З... проме, и мама его помощница. Мама далеко работает, а папа тоже далеко. То. Папа работает внизу. Мой папа работает на, шах на шахте, что-то прячется под землей. Смотрит на Тамске. Папа пишет бумажки, заварит по телефону. Ну еще у него там компьютер, он в танчике любит. Ну, я не знаю, кто, он, кто у меня из родителей там работает, но я думаю, что никто. Говорят, что когда бабушка уйдет на пенсию, что я буду за нее работать. В трех дворцах она э, руководит. Я хотела такой умной, папа быть. Папа у меня высокий и сильный. Мама готовит бойцы. Я тоже хочу научиться больше готовить, как мама. Как? Про это я не знаю. Я хотел бы быть похожим на папу, потому что он приходит домой, он весь уставший. И всегда у него только выходной по праздникам и по выходным иногда. А я хочу быть похожей на маму на маму, потому что она бухгалтер, и ей надо все подписывать. На маму, потому что она заместитель директора. Очень, когда бабушка куда-то уезжает, она главная всегда. Я бы хотел похожи на папу и на маму. А чем? На папу хотел бы глазами похож, на нос похож, а на маму ртом. А бабушке и дедушке, чтобы баб одной бабушкой, чтобы волосы были такие же самые, а у другой бабушки, чтобы как бы лицо было похоже. Тем, что у папы очень сложная работа, и мне кажется, это не очень для меня. Мне эта работа не очень нравится. А мне больше на маме нравится, потому что там надо все считать. У папы работа очень сложная. Он каждый день рано уезжает на закупку. И покупает на рынке много продуктов. А я хотела бы высыпаться как мама и работать немножко поменьше там. Если я была директором, то я бы заставила всех веселиться и танцевать, и при этом подняла бы зарплату. Я вот подавала морозовое. Всем бы я сдавала конфеты. Я бы распоряжался всем, кому что делать. Он подписывает некоторые, некоторые он не подписывает, откладывает, согласовывает с людьми. Почему он не подписывает? Если бы э, не работали никто, я бы заставила их. Я бы всем повышила зарплату и сделала выходные и каникулы. Надо сперва э, разъяснить кто как работает, где твой будет кабинет, э, что надо подписывать и не подписывать, э, как надо думать. Разрешила бы мини-юбки и шорты мужчин. Я бы дала бы кучу пирожного, и они бы просто завалились, как в песке ими. Спросила, где мой кабинет, села в свой кабинет, потом вызванивала иногда, потом все бумаги написала, все, все, все. Я сразу же пошла на работу, подготовила все бумаги, подписала все документы, раззвонила, познакомилась бы со всеми сказал М -М, тоже сказала бы как меня зовут э, я была не такая суровая э, я была добрая но конечно мороженое с конфетами я бы не давала